вот, можно сказать, у нас потеплело. И подготавливаем почву под посевы. Вот. Четыре у нас усада, короче, и вот все 4 надо нам сделать. Ну и тут вот, где зеленка у нас, тоже надо будет ее сборонить. Здесь вот побуксовали мы маленько. Здесь у нас 3 КАМАЗа кучи говна было. Вот посмотрим в этом году, что здесь вырастет. А здесь просто под летний пастбище, как бы просто траву ободрать.